Звонит, Амади звонит, Амади звонит. Амади. Алло. Ешку уже вся Россия знает, говорит, ты ее еще не сделал. Машина готова. Плати за полировку. Сейчас мы узнаем, где он находится. Если бы на ней качественный стейдж был, на ней бы и запчасти были поменены. Да, она течет, она и антифриз. Заходишь, когда ты останавливаешься, он прям воняет антифризом. Салам алейкум. Алейкум салам. Говори быстрее за рулем. Да я просто уже, я не знаю, у меня просто уже нет сил. Я убрал, уже настолько надоело уже все. Я подсчитываю расход на Ешку.